Пойдем. Вот было прямое попадание, люди разбирают. Кухня их. Что это было, миномет? Нет, это было 122 калибр. Ah, artillerie. Ça, c'est la maison d'hier, non? C'est la maison qui a été bombardée hier, artillerie de 122 mm. Ты можешь опять сказать, что случилось здесь? On est sorti miraculeusement. 8 мая, Aujourd'hui encore en Europe, au 21e преддверие siècle, праздника les civils se font bombarder. большого, Personne n'en великого, parlait, ni à Paris, ni à по Bruxelles, Карбышева encore moins. 70 было прямое попадание. Мужчина находился в доме. Слава Богу, остался жив, потому что первая легла ему в огороде, вторая в доме. Поэтому он услышал первую и решил спрятаться. Для этого его жизнь осталась. У него был шанс. Да, у него шанс был. То есть Бог подарил шанс человеку. Ouais, il a vraiment eu de la chance parce qu'en fait il a entendu le premier tomber et donc il s'est réfugié dans la maison juste à temps, mais dans la partie qui n'a pas été... Соседи помогают, Ага, donc, разбирают. Вчера это было страшнее. donc là les voisins sont en train d'aider. Bonjour Madame le maire. Donc, здравствуйте. Nous sommes ici dans votre ville. Мы сегодня в городе. L'armée ukrainienne a bombardé avec du 122 mm de calibre cette maison derrière. Вот украинская армия стреляла здесь с артиллерии 122 миллиметров. J'ai deux questions. C'est quand on est chef de l'administration d'une ville qui est coupée en deux, quelle est la situation aujourd'hui dans cette ville et comment les gens font pour vivre avec... Ага. А как глава администрации Зайцева, вы можете сказать, какая ситуация есть сейчас, потому что Зайцева вот есть линия фронта, ну половина это на украинской стороне и половина ДНР. Какая ситуация есть сейчас и как люди живут здесь так? Ну, действительно, у нас поселок разделили на две части. Одна находится под Украиной, другая под нами, под Донецкой Народной Республикой. И поэтому в нашем поселке постоянно идут военные действия. Несмотря на Минские соглашения, у нас ежедневно поселок обстреливают, именно обстреливают мирное население. Жители, конечно, здесь не живут, здесь выживают. Сейчас это по-другому не назовешь, потому что каждый день один страх и ужас. Прилеты прямые, рядом лежит, но все равно люди воспринимают это тяжело. Конечно, морально тяжело всем, кто здесь живет в поселке Зайцево, но мы держимся, мы надеемся, что скоро это все закончится. Что наконец-то мировое сообщество услышит нас и начнут давить на Украину, чтобы прекратила обстрел поселка и всего в целом Донецкой Народной Республики. Donc elle dit effectivement donc le village est coupé en deux, c'est bien sûr très difficile pour les gens parce que malgré les accords de Minsk, l'Ukraine ne les respecte pas, il y a des bombardements tous les jours. Donc elle dit en fait les gens ici ne vivent pas, ils survivent. Mais ils gardent quand même l'espoir qu'à un moment ou un autre la communauté internationale va arrêter en fait l'Ukraine et se faire stopper tout ça et que la paix revienne ici. J'aimerais juste lui dire que nous, venus de France et même élus de la République, on souhaite lui dire que c'est certainement la maire de la ville la plus chaude d'Europe aujourd'hui, où des civils meurent au cœur de notre continent. Et on souhaite nous lui apporter tout l'espoir et lui souhaiter bon courage. Вот как депутат, как политик, он хочет сказать, что вы глава администрации поселка, который реально, как сказать, очень жарко, да, сейчас, и что он хочет делать максимально, что есть опять надежда и что все это прекратится.